Ребята, всем привет! А сегодня я вам покажу топ-10 экспонатов с выставки «Армия-2022». Самым крутым экспонатом, как мне кажется, был этот Урал. Мало того, что он выглядит очень необычно в плане оформления, представители завода хотели показать эту машину сразу в двух ипостасях – гражданской и военной. И получилось довольно классно. И обратите внимание, что и половинки груза тоже сделаны аутентично. Военная часть везет снарядные ящики, а гражданская – контейнеры с водой. А про саму машину известно очень мало. Есть информация, что она может как управляться с пульта человеком, так и работать полностью автономно. Органов управления привычным нам, людям, у машины нет. Нет ни руля и ни педалей. И это на самом деле тоже очень круто. Я считаю, что будущее как поля боя, так и логистических служб именно за такими машинами. Работа водителя довольно примитивная и легко формализуется. Так что надеюсь, что эта машина и ее последователи рано или поздно займут свое место в нашей жизни. А то полумеры того же Яндекса или Сбера выглядят пока не очень жизнеспособно. На выставке я второй раз в своей жизни увидела БМП «Бумеранг», и впервые я с ними столкнулась на репетиции Парада Победы в 2021 году, а тут он мне попался вблизи, и я не ожидала, что эта штука будет такой высокой. Такое ощущение, что она 3 метра в высоту. Но очень монументально выглядит это БМП. И да, это боевая машина пехоты, а не бронетранспортер. Уровень защищенности этой машины позволяет идти в атаку вместе с танками, а колесная ходовая часть позволяет БМП двигаться по дорогам общего пользования. А наша армия не была бы нашей армией, если бы на вооружении не было УАЗ-буханки. Этот экспонат представляет из себя мобильный автозак и служит для перевозки подозреваемых в совершении преступления граждан или же уже обвиненных. Внутри не очень привлекательного вида камеры стаканы с очень непривлекательными сиденьями, и автомобиль как бы всем своим видом намекает, что лучше в него не попадать. Машина дистанционного разминирования «Листва», и я не перестаю удивляться фантазии наших разработчиков в придумывании абсолютно нелогичных для подобного типа машин названий. «Листва» выполнена на базе бронеавтомобиля «Выстрел», и эти машины не стали столь массовыми, и поэтому их сослали в РВСН, где они несут службу в виде специальных автомобилей. И учитывая то, что РВСН будут действовать исключительно в тылу, а я надеюсь, что посылать такие войска на фронт никто не догадается, с ремонтной базой проблем быть не должно. А этот минный трал создает имитацию электромагнитного излучения, что вызывает детонацию взрывных устройств. Изделия Брянского автозавода всегда мне были интересны и как минимум своей необычностью. Они не успели примелькаться, в отличие от КАМАЗов и Уралов. Брянский автозавод принадлежит концерну ПВО «Алмаз-Антей», и в основном на шасси этих грузовиков ставят оборудование для систем ПВО. Этот образец представляет из себя ремонтно-эвакуационную машину, которая способна убирать с поля боя даже гусеничную технику, и такие машины можно частенько увидеть во время репетиции парада, да и в дни самих парадов. На выставке было много другой ремонтно-эвакуационной техники, но они так плотно стояли друг к другу, что полноценно обснять их всех было очень сложно. А теперь продолжим наш обзор с машины, хоть не стреляющей, но тем не менее интересной и необходимой любой армии. И начнем с санитарного бронеавтомобиля «Линза». Он внешне симпатичен, и довольно брутальная машина получилась. Тем более такие автомобили активно сейчас используются в зоне СВО. На выставке были представлены сразу два образца. Один стоял прямо у входа, его можно было обойти со всех сторон и оценить некоторые конструктивные решения, а второй экземпляр стоял на стенде военных врачей,
и внутрь него можно было зайти, вернее, вовнутрь санитарного отсека. И если честно, я ожидала более сложное оборудование внутри санитарного модуля. По сути, это бронеавтомобиль, приспособленный для перевозки сидящих и лежащих раненых при минимальной медицинской поддержке. Но тем не менее, такие машины могут спасти огромное количество жизней. Эта машина одним своим видом намекает на то, что она амфибия. Табличка у этого экспоната утверждает, что у него боевое отделение от БТР-80, а сама машина предназначена для разведки боем и для противостояния диверсионным группам. Некий аналог БРДМ-2, наверное, получается. На выставке было много тигров, и, к сожалению, речь идет о бронеавтомобилях, а не о тяжелых танках. Тигры были в разных ипостасях, от шоу-каров до самоходных зенитных установок. Мое внимание привлек тигр с правым расположением руля. Такую версию броневика предлагает и на заказчикам Рособоронэкспорт. И из наших дружественных стран, где до сих пор машины передвигаются по левой стороне дороги, мне в голову приходит только Индия. А кто знает, может, такие машины пригодятся нам и в Британии. А этот тигр я бы назвала русский Вибельвинт. Такую ассоциацию вызывает четырехствольная установка, расположенная на крыше. Она также предназначена для уничтожения летающих целей, прямо как у своего немецкого предка. Только тигриная зенитка нацелена на уничтожение беспилотных летательных аппаратов, и для этого у нее есть собственная РЛС. Также у этого автомобиля есть собственное имя – «Атлет». Тигр на службе обеспечения безопасности дорожного движения. Как он будет обеспечивать эту самую безопасность движения, мне не очень понятно. Наверное, только своим видом. Подобные машины нужны там, где опасность представляют не только прокладки между рулем и сиденьем, а кое-кто посерьезней. А эта тигра выглядит довольно любопытно. У нее своеобразная кубообразная надстройка. И называется этот продукт БМА – бронированный медицинский автомобиль, и служит для розыска раненых на поле боя, доставки их до пункта оказания квалифицированной медицинской помощи и оказания первой помощи после обнаружения раненого бойца. Но у меня резонный вопрос. Зачем нужна такая машина, если существует вполне отвечающая подобным требованиям бронированная медицинская машина «Линза», которую я вам уже показала ранее? После тигров давайте посмотрим на бронеавтомобиль «Медведь». Именно эта версия «Мишки» отличается усиленной противоминной защитой и ориентирована на экспорт. Среди достоинств Рособоронэкспорт выделяет мягкую подвеску и кондиционер. Так что если вы шейх или наркобарон, то такая машина вам придется кстати. А еще очень забавно выглядит название этой машины на латинице. Так и хочется подписать вначале «Привет» и вернуться в 2007 год. Давайте отдохнем от брутальных бронемашин и посмотрим на милитаризированную версию Лады Весты. И у меня всегда вызывали интерес обычные и привычные нам машины в нестандартных ипостасях. Эта машина предназначена для военных полицейских и создана для патрулирования местности, и, судя по ходовой части, в урбанизированной местности. На проселке, хоть эта версия и называется кросс, ей делать нечего. А этот экспонат приковал внимание не только лишь всех, но и мое тоже. Это армейский трактор, который должен обслуживать железную дорогу, и у него полно обязанностей. Это и очистка путей от снега, выполнение маневренных работ при ремонте путей и дозировка балласта. Скорость передвижения трактора по рельсам аж 10 км в час. И меня удивили решетки на стеклах. Они не защищают от пули и осколков, а помогают только от летающих камней. Видимо, этот трактор рассчитан на работу при условии, что местное население не слишком радо этим маневрам. Тайфунов ВДВ было на выставке несколько, и мне особенно были любопытны эти машины в преддверии выхода модели в 35-м масштабе от фирмы «Звезда», так что фоточки мне пригодятся. И любопытно, что Тайфун Рособоронэкспорт предлагает их на экспорт. Также на выставке был показан Тайфун, готовый для десантных операций с парашютной системой.
Очень интересная машина была показана на базе УАЗ «Патриот». Несмотря на незамысловатое шасси, машина из себя представляет очень интересный и насыщенный автомобиль. Этот УАЗик набит под завязку различным оборудованием, которое может выполнять следующие задачи. Это ведение дозиметрического контроля и радиационной обстановки, ведение метеорологических наблюдений, отбор проб воды, воздуха и грунта и обеспечение местности заражения характерными сигнальными флажками. И меня удивляет, как удалось конструкторам уместить так много функционала в такой небольшой автомобильчик. И я не могла пройти мимо Тайфуна. После 2 сделанных мной моделей я неровно дышу к этому образцу военной техники. Более подробно о нем можно посмотреть в специальном видео на канале Даша Техник. А сборка 2 моделей Тайфунов есть на канале Даша Моделист. А тут я хочу отметить темно-зеленый цвет Тайфуна. И на плоскостях, которые смотрят вверх, цвет оттенка зеленого превращается чуть ли не в белый. А этот экспонат, по моему мнению, самый спорный на выставке. Это легкий бронированный внедорожный автомобиль. Он меньше Тигра и легче него бронирован. И встает вопрос, зачем он тогда нужен? У меня в комментариях на моем Дзен-канале писали, что это некая будущая замена обычного УАЗика Бобика. Но зачем он все равно нужен, если все подобные функции отлично выполняет Тигра? Зачем платить сущности без надобности? А этот бронеавтомобиль самый комичный из всех показанных на выставке. Это рысь. Хоть рысь и меньше Тигра, но в цирке не выступает. Ауф. А комичность этой бронемашины обуславливается тем, что когда-то давно, в прошлой жизни, мы очень сильно дружили с Западом. Да так сильно, что приняли на вооружение бронеавтомобиль Ивеко. И да, пусть этот броневик и произведен в набережных Челнах, но корни у него итальянские. Интересно, как обстоят дела с ремонтом и обслуживанием таких автомобилей после обострения отношений России с Западом. А этот КАМАЗ очень любопытен и актуален на данный момент времени. Это обыкновенный бортовой КАМАЗ с бронированной кабиной. И такая версия армейского грузовика очень актуальна в текущих реалиях боевых действий на Украине, когда колонны снабжения подвергаются атакам диверсионных групп. И да, во время съемки этого экспоната пошел дождь. И, видимо, главной примой выставки «Армия-2022» должен был стать этот бронеавтомобиль. И да, это очередной броневик. И я уже устала их считать. Видимо, это тренд современных оборонных предприятий. У этой машины пока нет яркого названия, и она имеет лишь шифр 59095S. И всего было показано 3 таких машины. Одна встречала посетителей прямо на входе и, видимо, должна была вызывать трепет у обычного люда, а 2 другие стояли у входа в здание выставочного центра. Один был в песочном цвете, а другие в зеленом камуфляже. Информации об этой машине немного. Из табличек видно, что служит она для перевозки личного состава по пересеченной местности. Что логично. Лично мне этот броневик напоминает южноафриканские поделки, когда вооруженным силам ЮАР надо было решать проблему подрыва своих машин на минах и на самодельных взрывных устройствах. И, видимо, такая же проблема стоит и перед российскими военными. Еще на форуме «Армия-2022» на стенде Роскосмоса я увидела макет разгонного блока КВТК. КВТК расшифровывается как разгонный блок на кислородно-водородном топливном компоненте. Я прицепилась к этому экспонату неспроста. Когда-то я работала на одном из предприятий Роскосмоса, и я делала некоторую работу для создания этой космической техники. На выставке было показано много двухосных тайфунов. Это еще один российский бронеавтомобиль. И после посещения этой выставки у меня сложилось впечатление, что Россия – это ведущая страна в области производства и разработки бронеавтомобилей. Мини-тайфун – машина внешне красивая, и особенно радует тот факт, что помимо линейных машин встречаются и специализированные автомобили. Например, вот этот тайфун с установленной зенитной установкой ЗУ-23-2. Этакий симбиоз орудия 21 века с коллегой из 20-го. И, судя по документации, зенитный модуль управляется дистанционно из боевого отделения бронеавтомобиля. Изделия Брянского автозавода всегда у меня вызывают интерес, как, например, этот автомобиль. И я не поняла назначения этой машины. Судя по всему, это артиллерийский тягач, и установка на задней части машины, наверное, служит для погрузки и разгрузки боезапаса.
и надеюсь, меня в комментариях поправят. А этот КАМАЗ приковал мое внимание неспроста. Я как раз сейчас работаю над моделью этого грузовичка, а сборку и окраску модели этой машины ждите на моем втором канале Даша Моделист. Но при более подробном осмотре КАМАЗа я выяснила, что это не простой КАМАЗ, а КАМАЗ в специальном климатическом исполнении. Он позволяет работать водителю в экстремальных погодных условиях при температуре от минус 60 до плюс 50. А это еще один вариант Тайфуна, и в отличие от своего собрата, он пока еще не получил широкого распространения в армии России, в то время как его угловатый собрат уже вовсю работает в Сирии и Украине, а этот вариант бронеавтомобиля продолжает колесить полигоны. А это еще один экспонат, чьи документы побывали у меня в руках. Это реактивная система залпового огня «Торнадо». И если говорить коротко, это очередная ступень развития РСЗО, некий продвинутый град. У него в арсенале есть умные боеприпасы. И это были все экспонаты, на которые я обратила внимание больше всего. Конечно, выставка форум «Армия-2022» была огромной. Многие экспонаты я просто не успела обойти и изучить, но нельзя объять необъятное. Но образ современного развития технической мысли я вам постаралась передать, конечно же, с моей субъективной точки зрения. И с какими-то экспонатами я познакомилась впервые, а каких-то я знала очень много еще и до выставки. Некоторые из них я воспроизводила в масштабе, а каким-то даже приложила руку, когда работала инженером. Я намеренно упустила в видео танки, так как они мне не так интересны, и я не успела изучить огромную выставку пожарных автомобилей, а там было на что посмотреть. И специально упустила тему роботизированных платформ, так как думаю, что это может быть темой отдельного видео. И да, я специально пропустила кринжовую китайскую робота-собаку с гранатометом на спине, которая так полюбилась журналистам. Надеюсь, что вам мой рассказ о выставке понравился, и если так, то ставьте лайк и пишите комментарий. И увидимся в новом видео. До новых встреч. Пока-пока. Кстати, не забывайте заглядывать в закрепленный комментарий. Там моя альтернативная социальная сеть.